Вот решил немножко помыть. Воды вот сейчас нет в кране. Попробую мойку подключить из ведра. Не знаю, у меня она слабенькая, будет работать, нет. В общем, напрыскал мотор. Так, немножко грязь, чуть-чуть такой, какой мокрый, с ножиком чистил. Ну, стараюсь так царапин, чтобы поменьше оставлять, потому что вместе краска счищается. Напшикал такой гадостью. Кому интересно. В чистом виде, не разбавляя. Вот крышки. Вот алюминиевый, видите, как аж белое стало. Начало седать. Прям вот видно. Вот мотор стал белым. Сейчас попробую отмыть. Мойку соберу. Здравствуйте, уважаемые зрители моего канала. Всем привет. Спасибо, что вы меня смотрите. Если вы меня смотрите, значит, мои ролики вам нравятся. Спасибо, что отмечаете хорошими положительными оценками. Ну, кому не нравится, тот отрицательный, но это уже как бы на ваше усмотрение. Помыл я ежика. Химия вот эта очень ядовитая, советую ее разбавлять. Там, в принципе, написано, как разбавлять. Но я решил чистоганом, потому что грязь такая была довольно-таки плотная. Решил вот так. Алюминий потемнел. Вот. И краска становится матовая. Старался я на шильдике никуда не брызгать, чтобы под шильдики не затекало. Там я просто тряпка. Но все равно все будет под покрас. Главное шильдики, чтобы не испортить на них все эти надписи. Покажу сегодня, как буду ремонтировать храповик. И попытаюсь запустить двигатель. Что из этого получится, не знаю. Ну, думаю, что запустится, куда он денется. Это же ИЖ. Компрессия вроде бы есть. Так что должен жить. По словам хозяина, он живой. Смотрите. Занимаюсь храповиком. С храповиком такая проблема. Ну, как, наверное, у всех. Кончики тут подзабило. А подзабило по такой причине, что вот эта шестерня, вот я сейчас уже проточил, вот видно, ложилась вот сюда на угол, на край. Я здесь маленько болгарочка сейчас чуть снял. И вот шестерню проточил. И ну, новые в руки брать страшно, то, что продают в магазинах. Есть эти храповики, но такое качество, что прям никакой. Во-первых, зуби там крупные. Я так понял, что они то ли от Планеты такие идут, то ли еще как-то, не знаю. Ну, в общем, попытался я их вот так держу в руках и в зацеплении завести. Из них только, грубо говоря, 1-2 зуба только могут, скажем так, быть одновременно в зацепе. Остальные прям в свободном полете. Поэтому решил я свои старые подточить маленечко наискосок. Вот, поставлю. Вот здесь я проточил. Уже шестерня будет пониже садиться. Ну, к сожалению, все ровно зубы не могу подточить болгаркой. Не смог, вернее. То есть есть просветы какие-то в зацепе, какие-то нет. Без станков это не сделаешь. Еще очень сильно болтается шестерня. Я не могу понять, это так с завода, что ли, так делалось, или почему оно так вот. Считаю, что такой, ну, скажем так, не особо важный элемент. Возможно, из-за этого тоже полумесяцем выворачивает их и срывает. Ну все, сейчас буду клепать. Клепочки стальные нашел, правда длинноватые. Подпиливаю немножко, на горячую буду заклепывать. Вот, и собирать, пробовать уже на запуск. Вот он у меня тут стоит. Буду ставить аккумулятор. Аккумулятор купил. Не знаю, насколько он качественный. Вот такой дельту взял. 12 ампер часов. Думаю, что послужит. С ту сторону еще не ковырял, не смотрел. Там ни контакта, ничего вообще не ковырял. Просто вот пока его отмыл еще. Нашел, как рама сильно замятая. Так нет, будет темно. Надо еще раму выправлять, чтобы подножка вставала. Вот. Ну, по крайней мере, отмыл, хоть на мотоциклетку стал похож. Более-менее чистый. В общем, заклепал. Вот так клепочки получились. Красиво, как заводские практически. А когда заклепал, начал собирать вот эту штуку, смотрю. А у меня зазор здесь все равно остался. Проточил я, видать, мало. Вот. Вот сейчас я
в станке в своем маленьком болгаркой. В общем, выбрал все, герметиком намазал, чтобы след оставался. Все, сейчас все чисто. Уже ничего не берется, садится четко. То есть уже по идее, как вот я подтачивал наискосок, вот тут видно, по идее уже должно будет туда как бы на зажим, там эти зубы друг к другу заходить и будет, наверное, держаться. Все, буду собирать дальше. Еще не пойму, почему-то на крышке вот на этой очень глубоко закручен болт. Сейчас правую крышку буду снимать, вытаскивать штоки, смотреть, шарик там стоит или нет. Может, шарик потеряли. Не знаю, потому что человек сюда лазил в корзинку, говорит, что добавлял диск. Диск здесь стоит один вот такой, металлический, с пробковый. Но он уже, я как бы вот купил там новые диски, но, конечно, качество непонятного. Видно, вот металл уже прям вот части тут блестит. Не знаю. Дисков получается, если так взять, их получается 6 штук. Вот. Раз, два, три. Раз, два, три. 6 штук. А почему болт так закручен, не знаю. Может быть, действительно шарик потеряли. Сейчас правую крышку сниму. Ну, как я и предполагал, вытащил штоки, шарика нет. То есть электродинкой насквозь просунул. Вот след от шарика есть, а его там нет. Поэтому и болт был закручен так глубоко. Поставил я все это храповик, вот корзинку поставил, попробовал подергать ножкой. Вообще без вопросов. Вот прям. Даже нет намека на то, чтобы хоть раз бы проскользнуть. Ну, надеюсь, это будет держаться нормально, вот эта система. Все, сейчас дальше собираю сцепление. И не исключено, что сегодня попробую запустить. Посмотрю искру. Если все есть, попробую даже запустить. Металлические диски все проверил на кривизну. Все идеальные. Вот старые советские диски, вот эти вот, которые здесь, это чего-то они, вон, видно, 28 копеек стоит. Их ставлю. Один придется ставить вот такой безродный, непонятно чей, черный. Не знаю, будет ли он ходить, не будет, ничего не могу сказать. Вот, ребята, отрегулировал сцепление. Сейчас первый включу. Спокойно катится. Крутится, все ровненько, диск крутится, без всяких перекосов. И даже на полуавтомате. На полуавтомате чуть потяжелее, видать, у них там все-таки есть это, ну, поменьше ход, скажем так, чуть-чуть дожимает тут, когда это самое, вот видно. Ну, катается спокойно. Все, сейчас болты законтрю, чтобы у меня уже не откручивалось. Не знаю, вот шайбу ставить сюда, не ставить. Наверное, поставлю. Крышку сейчас закрою, потом искру будут добывать. Искра, если будет, карбюратор надо будет почистить. Бензинчику может будет прям туда плеснуть. Но, кстати, на карбюраторе, обратил внимание, даже еще стоит регулировка по цилиндрам. Ну, в общем, ты достал час X. Я все-таки решил сегодня вечер добить. В общем, нашел я искру. Искра прям сразу была на правом цилиндре четко, на левом пришлось молоточек маленько почистить. Вот. Карбюратор помыл, был забит грязью, водой. Фильтр воздушный тоже там непонятно, что было внутри. Ну, в принципе, вот холодный, если не верить, вот он ледяной. Ни разу даже пых даже не делал. Будем пробовать. Буду пробовать. Надеюсь, запустится. Подсос заклеил. Ой, елки-палки. Что-то подсосик тут. Обогатительный, да? Первый пуск.
Бензин с маслом, масло для бензокос, для бензопил, но налил я его побольше туда. Что-то не хочет, надо обогатитель маленечко побольше. Наверное, левый цилиндр так и барахлит. Ребята, мотор-то не сильно звенит, смотрю. Что-то не хочет, походу дела. Что-то бензин что плохо поступает, не пойму. Что-то непонятно. Что-то непонятно. О, ладно, дым пускает, уже хорошо. Что-то подстреливает. Наверное, контакты надо почистить. Ну, это большое дело. Я очень рад. Довольно. Дым уже напускал. Надо молоточки почистить. И все будет окей. И мотор я слышу вот так вот по звуку. Вроде бы как даже и не сильно, чтобы звенел там. Правда, сейчас без глушителей. Не слышно. Ну, в принципе слышно, но не очень, так скажем. Все. На сегодня, наверное, все. Надо будет раму делать. Выпрямлять здесь раму, переваривать, ставить, чтобы подножка у меня была. Ну, видите, как подножку-то всю согнули. Вот. Все выправлять, чтобы он хоть на ногах стоял. А то у меня получается, я его палочкой подпираю. Класс. Ну, вот такой получился запуск. Не совсем прям четкий, но это уже, как говорится, дело. Он уже завелся. Ну, дальше катушки, свечи, конденсаторы, контакты. Все надо, конечно, смотреть. Храповик себя повел хорошо. Самое главное, все работает. Масло, кстати, я залил в коробку АТФ для автоматических трансмиссий. Оно жиденькое. Я думаю, что и сцепление будет хорошо работать, и шестеренка будет нормально. Ну, дальше с рамой буду заниматься. Уже приобрел раму. Ну, скорее всего, из нее буду вырезать кусок. Была мысль, скажем так, туда шильду переделать и на ту раму собирать. Буду, скорее всего, свое. Не хочу я трогать клепки. Пускай так будет, как есть. Варю сюда. Дальше, значит, хотел бы попросить, если вдруг у кого чего, ищу запчасти, глушители на него. Сейчас покажу, какие. Глушитель, колено левое нужно, правое, может быть, колено, если где-то блестящее попадется. Боковую подножку на него. Там они вроде как Юпитер 4 такие же, все было одинаковое. И корыто люльки, или хотя бы капот. Ну, сейчас покажу, какой чего там. У меня получается в таком состоянии глушитель. Вот как раму замяли, так вот и глушителю досталось. Но они еще и ржавые, как говорится. Ну, мало ли, вдруг у кого что-то есть. Вот такие амортизаторы надо. Вот этот, скорее всего, еще живой, в плане того, что хоть не разбит там шток, а тот прям сломанный. Ну, а люльку я показывал. В принципе, рама целая. Тут все целое. Вот капот сгнил спереди.
Капот тут дырявый. Вот так сейчас покажу. Вот, капот только достаточно поменять. Вот здесь нашел я в люльке здесь дырку. Еще тоже. Ну, в идеале, конечно, поменять целиком корыто. Потому что здесь, смотри, усилители стоят. Как бы... Ну, мало ли вдруг у кого что. Вот я уже раму тут нашел. Вот из нее буду вырезать вот эту часть, к себе приваривать. В общем, такой получился ролик. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.